Давно пора поговорить на эту тему. Юкичи, почему ты такой здоровый? Кроме того, коты не умеют готовить, убираться или стирать вещи. Да и собирать обеды и сортировать мусор они тоже не умеют. Ты даже за погодой смотришь и готовишь мне зонтик, а еще греешь воду в ванной. И еще кучу всего делаешь. Ясно, что ничего не ясно. Я искала в интернете, но там ни слова о таком. Может, ты заразился неизвестной бактерией, которая родилась в той горе мусора и стал супермутантом? Ай! Вот тут я и живу.